Мирнинский район расположен в западной части Республики Саха-Якутия. Он был образован 12 января 1965 года в связи с началом разработки алмазных месторождений. Климат Мирнинского района отличается резкой континентальностью. Здесь наблюдаются большие амплитуды колебаний температур зимы и лета. Характерной особенностью климата является продолжительная до 7 месяцев зима и короткое лето. Общая площадь территории свыше 165 тысяч квадратных километров, что сопоставимо с территорией нескольких европейских государств. Большая часть территории – лесной фонд. Расстояние от Мирного до Москвы – 4228 километров. На территории района действуют 3 авиационных порта – в Мирном, Удачном и Айхале. Регулярные авиалинии связывают Алмазный район с основными населенными пунктами как республики, так и Москвой, Красноярском, Новосибирском, Иркутском, Краснодаром и другими городами. В административно-территориальный состав района входят 9 муниципальных образований. Из них 2 города – Мирный и Удачный, 4 поселка городского типа – Айхал, Чернышевский, Светлый и Алмазный, 3 наслега – Арылах, Тасюрях и Сюльдюкар. Численность населения в Мирнинском районе на 1 января 2013 года составляла свыше 72 тысяч человек. В Мирном проживает более 34 тысяч. Мирнинский район – один из наиболее промышленно развитых районов Республики Саха-Якутия, центр алмазодобывающей промышленности России. Добыча алмазов на месторождениях Мирнинского района составляет примерно 20% всей мировой добычи. По уровню развития промышленной, инженерно-технической, транспортной, социальной инфраструктуры район занимает одно из ведущих мест в Республике Саха-Якутия. Градообразующее предприятие района – акционерная компания «Алроса», которая занимается разработкой алмазных месторождений как в республике, так и в России и за ее пределами. Доля акционера компании «Алроса» составляет более 95% от объема промышленного производства района. На реке Вилюй расположены 3 гидроэлектростанции – ГЭС-1, ГЭС-2, входящие в состав каскада Вилюйских ГЭС имени Евгения Ботанчука, и Светлинская ГЭС. От них на север и юг веером отходят линии электропередачи. Станции достойно выполняют важнейшую задачу по обеспечению электроэнергии Алмазного региона и остаются энергетическим сердцем Западной Якутии. Административный центр муниципального образования – город Мирный. В 1955 году это был рабочий поселок, возникший вблизи от алмазоносной трубки Мир. Этот город, мечта геологов, первых алмазников, возник благодаря самоотверженному труду того поколения людей, которые в послевоенные годы пришли на эту землю в поисках алмазов. В суровых условиях Крайнего Севера, среди непроходимой тайги, в жару и стужу, они начали строить Мирный. И сейчас на месте палаток стоит уютный, зеленый и благоустроенный современный город. В алмазной столице находится уникальный музей кимберлитов, основанный геологом Джеймсом Саврасовым, историко-производственный музей акционера компании «Алроса», центр сортировки алмазов, где можно воочию увидеть эти драгоценные кристаллы. Визитная карточка Мирного – карьер «Мир». Он является одной из главных рукотворных достопримечательностей не только города, но и всей России. Глубина карьера – 525 метров. Диаметр – 1200 метров. Его видно даже из космоса. В данное время работы в нем не ведутся, так как добыча алмазов производится подземным способом. Одна из значительных достопримечательностей города Мирного – Свято-Троицкий храм. В последние годы в алмазной столице были построены детский дворец спорта, спортивный комплекс имени 60-летия Победы со стадионом и ледовой ареной, мемориал «Вилюйское кольцо», театрально-киноконцертный комплекс «Якутск», православная гимназия, открыты памятники первым руководителям треста «Якуталмаз» Виктору Тихонову и Льву Солдатову. В 2011 году отметил свой 50-летний юбилей поселок Айхал. В рамках торжественных мероприятий был открыт памятник Георгию Кадзеву, одному из первых директоров рудника Айхал. Еще одной достопримечательностью поселка стал открытый в 2009 году храм Рождества Христова. А в городе Удачном стоит памятник легендарному геологу, первооткрывателю трубки Зорница Ларисе Попугаевой.
В 2012 году в Удачном открылся православный храм имени преподобного Серафима Саровского, который является одним из красивейших не только в Якутии, но и в Дальневосточном федеральном округе. Мирнинский район является не только промышленным, но и одним из научно-образовательных центров Якутии. Алмазодобыча традиционно является наукоемким производством, в котором сосредоточены современные технологии, воплощены передовые проектные решения. Проектный институт «Якутнепроалмаз» и научно-исследовательское геологическое предприятие выполняют значительные объемы научных исследований в области технологий добычи и обогащения полезных ископаемых, геологоразведки. В Мирном с 1994 года работает филиал Северо-Восточного федерального университета Мирнинский политехнический институт, где студенты обучаются по специальностям горное дело, электроэнергетика, электроснабжение горной промышленности, электромеханика горного оборудования, английский язык и другим. В институте обучаются будущие специалисты нефтегазодобывающей отрасли, которая в настоящее время бурно развивается на территории республики. Среднепрофессиональное образование юные жители района получают в Мирнинском региональном техническом колледже, Мирнинском индустриальном техникуме в поселке Светлый, профессиональных училищах в городе Удачном и поселке Айкал. В поселке Чернышевский находится кадетская школа-интернат имени генерала Геннадия Трошева. В ней живут и учатся ребята из разных районов Якутии. Мирнинский район исторически является промышленным, но в нем существует и аграрный сектор. Ведущими направлениями сельского хозяйства являются животноводство, растениеводство, рыболовство, охота и рыбный промысел. Сельскохозяйственным производством в районе занимаются совхоз «Новый», фермерские и личные подсобные хозяйства, производящие и реализующие продукцию животноводства и растениеводства. Совхоз «Новый» – подсобное сельскохозяйственное предприятие акционерной компании «Алроса». По структуре товарной продукции является хозяйством птицемолочного направления. В Мирнинском районе хорошо налажена культурная и спортивная жизнь. Работают детские и взрослые коллективы художественной самодеятельности, в поселениях действуют детские школы искусств, центры дополнительного образования детей, спортивные кружки и секции. 2011 год был ознаменован проведением в Мирнинском районе 5-го республиканского эсэха «Аланхо». Специально к нему был открыт ландшафтно-этнографический комплекс «Земля Аланхо» на базе отдыха Чуаналыр. В рамках праздника прошло много мероприятий, целью которых явилось ознакомление многонационального населения промышленного региона с культурой народа Саха, пропаганда мира и дружбы, воспитание патриотических чувств к родному краю. При участии лучших представителей многих улусов Якутии прошли республиканские конкурсы и спортивные соревнования. В 2009 году в 4 километрах от базы отдыха Чуаналыр, благодаря совместным усилиям правительства республики, акционерной компании «Алроса» и муниципального образования Мирнинский район, появился природный парк «Живые алмазы Якутии». На территории площадью более 32 тысяч гектаров обитают овцы-быки, изюбры, яки, пятнистые олени и другие животные. Все они содержатся в условиях, близких к естественным. Посещение этого парка под открытым небом входит в программу туристического маршрута «Алмазный путь», который проводится с целью продвижения внутреннего туризма, включающего в себя знакомство с промышленной добычей, обработкой, сортировкой алмазов до их превращения в ювелирное изделие. В Мирнинском районе живут и трудятся представители свыше 80 национальностей. Алмазный край стал второй родиной для многих тысяч посланцев республик Советского Союза, которые своим трудом создали алмазодобывающую промышленность, строили среди непроходимой тайги города и поселки. В нашем районе одним из первых в республике было создано Мирнинское отделение Ассамблеи народов Республики Саха-Якутия, в состав которого входят 17 национально-культурных организаций. Плодотворно работают якутская, славянская, бурятская, казахская, татаро-башкирская и другие общины. Истинным культурным достоянием стали и национальные праздники этих народов – Эссех, Сабантуй, Наурыз, Сурхарбан, через которые каждый народ, живущий в Алмазном крае, узнает о традициях и культуре друг друга. Стали традиционными конкурсы и фестивали «Славянские напевы», «Национальная мама».
Традиции интернационализма и взаимопомощи, заложенные первопроходцами, твердо укрепились на алмазной земле. Мирнинская ассамблея вносит значительный вклад в упрочнение дружбы между народами, выполняя главную задачу – передать эти традиции подрастающему поколению. Здесь, на суровой северной земле, главными ценностями с самого начала возникновения Мирнинского района являются прежде всего люди, мир, дружба и согласие между представителями разных национальностей. Перспективы муниципального образования связаны прежде всего с дальнейшим освоением алмазных и нефтегазовых месторождений. Наш район по-прежнему занимает лидирующие позиции в Якутии по социально-экономическому развитию, производя почти четверть внутреннего валового продукта республики. Комплексное развитие Мирнинского района за счет грамотной экономической и социальной политики местных органов власти и акционерной компании «Алроса» позволяет достичь заметных результатов в повышении уровня и качества жизни его жителей. Поэтому жители Алмазного края могут с уверенностью смотреть в будущее.